Віктор Суслов народився 25 лютого 1955 року у Росії, екс-голова державної комісії з регулювання ринків фінансових послуг України, народний депутат попередніх скликань. Вітаю вас в ефірі. Програма від першої особи і проводу я Леонід Дудко. Гість нашої студії заслужений економіст України, екс-голова державної комісії з регулювання ринки фінансових послуг України Віктор Суслав. Вітаю вас, пане вікторе. Добре ми будемо дічі. говорити про те, чи досягнуто макроекономічної стабільності в Україні, як стверджують у МВФ. Отже, пане вікторе, сьогодні на засіданні уряду Петро Порошенко заявив, що гіперінфляції не буде, борги реструктуризовані і є всі передумови для. Того, щоб підвищити соціальні виплати. На вашу думку, коли можна очікувати оцих ну, перших кроків? Здесь, конечно, нужно комментировать детальнее. Начинать, безусловно, надо с того, что страна вступила в предвыборный период по местным выборам. Собственно, началась уже избирательная кампания. Естественно, всегда бывает так, что в этот период представители власти прежде всего говорят о своих достижениях реальных или мнимых ну, с тем, чтобы получить поддержку избирателей. И сейчас начнется период, когда очень много будет самых разных комментариев и желание представить состояние страны, ну как позитивное. Да? Теперь по вопросу о том, достигнута ли макроэкономическая стабилизация. Ну вот официальные данные за июль, опубликованные нашим Госкомстатом, показывают, что в расчете на год у нас воловой внутренний продукт упал на 14,7 но это основной макроэкономический показатель. За год он упал на 14,7%. Конечно, нельзя говорить о достижении макроэкономической стабилизации, когда такое падение волового продукта. Да? Другое дело, что да, замедлились темпы падения. Мало того, в летние периоды это падение волового продукта даже прекратилось. Но здесь есть сезонный фактор, есть, конечно, фактор и того, что и так беспрецедентно большое падение, но о каком-то росте и каком-то успехе мы вообще будем говорить тогда, когда мы превысим докризисный уровень волового продукта. Вот тогда можно будет говорить об успехе. А когда успехи состоят в снижении темпов падения, это не очень большие успехи. Ну, тогда можно говорить и про пик кризы. Он пройденный? Это тоже очень сложный вопрос. Продолжая тему макроэкономической стабилизации, да, ну вот один показатель – воловой продукт. Другой важнейший макроэкономический показатель – это темпы инфляции. Ну, у нас некоторое время назад, пару месяцев назад, Госкомстат давал 57% годовых темпов инфляции. Сейчас она несколько снизилась за лето, но ну, около 52%. Это сезонный, может быть, момент? Да, но здесь работает сезонный фактор, в том числе, естественное удешевление овощей, фруктов. Так бывает каждый год, собственно, в этот период. Но в любом случае в статистике это отражается с позитивной точки зрения, поэтому пройден ли пик кризиса, сложно сказать, потому что ну, мы поглубже посмотрим на эту тему и увидим, что есть целый ряд других факторов. Но допустим, а что ухудшается и продолжает ухудшаться? Вот данные, например, Национального банка. Да? Страна переживает углубляющийся кризис внешней торговли темпы падения и экспорта, и импорта не только не снизились, они увеличились. У нас экспорт в среднем упал уже на 35%. У нас экспорт в страны Евросоюза, где нет каких-то военных и прочих проблем, упал на 38%. У нас импорт падает, у нас падают экспорт продукции машиностроения, ну и любой сложной технической продукции. Вот это говорит о том, что все же, я бы сказал, что макроэкономическая стабилизация не достигнута, ведь падение экспорта, это одновременно и падение поступлений в валюту, валюты от экспорта. Но правда, у нас Позитивные результаты сотрудничества с МВФ. Мы получили очередной транш. В октябре мы планируем получить следующий транш. Когда-то их придется возвращать. И поэтому вот большие внешние займы все же я бы не рассматривал как показатель макроэкономической стабилизации. Это скорее показатель другого. Ну, того, что мы нормально сотрудничаем с МВФ, выполняем программу сотрудничества с МВФ. Однако все это проблема. Не решает дальше что должно вызывать большое волнение вот недавно опубликованные данные министерством социальной политики которая утверждает что у нас растет безработица уровень безработицы достиг 11,5% с половиной процентов трудоспособных граждан при этом уровень безработицы среди молодежи превысил 23 процента а по международной практике в международной статистике рост безработицы Це те, що том, что що немає стабілізації, і це вот те, на що потрібно обращати сьогодні дуже вли... внимання. Є запитання, чому гальмується виробництво, відповідно, доводиться скорочувати робочі місця, ну і відповідно безробітних стає більше. Чому гальмується виробництво? Да, є конфлікт на сході України, ринки Росії для нас фактично закриті, але для нас з'явилися нові ринки. Ми переорієнтувалися, ну принаймні були такі заяви. На рынке Азии, на рынке Африки, ну, Европейского союза, Америки. Ну, рынки России, конечно, закрываются. У нас экспорт в России упал в два с половиной раза уже в этом году. Это огромное падение. И, очевидно, будет продолжаться падение экспорта. Как известно, Россия пригрозила с 1 января 2016 года еще и ввести прямое продуктовое эмбарго на ввоз украинской сельскохозяйственной продукции. Но вы знаете, цены дуже страшно. У нас, кажется, 250 миллионов было всего она всього реализована, продукция до России, на фоне того, как раньше это миллиарды. Ну, у нас по одному сыру показатели были больше, чем 250 миллионов, там было больше 300, да, по экспорту сыра в Россию. Поэтому, да, можно сказать, что мы там потеряли почти все, что можно, но, однако, 40% прежних объемов пока еще остается общей торговли с Россией, и это, очевидно, будет сокращаться дальше. Вот. Но беда не только в этом. Беда в том, что не может объяснить, почему у нас так быстро падает экспорт в страны Евросоюза. Несмотря на то, что с 1 января этого года Евросоюз ведь отменил ввозные пошлины на украинские товары. Может, это питание якости нашей продукции? Ну, очевидно, это вопрос несоответствия нашей продукции техническим регламентам и стандартам Европейского Союза. Ну, сегодня, вот скажем, я читал статью Аслунд Андерс Аслунд ⁇ это известный экономист шведского происхождения американского. Он считает, что Евросоюз не убрал ограничений на пути. Экспорта украинских товаров из-за этого Украина не может выйти нормально на рынки Евросоюза. Просто не лицензував багато видно, наших ну, товаров не дают сертификатов соответствия, ну, да, вводят разные ограничения, требования. Но, понимаете, ведь предполагалось, что Украина повысит качество продукции. Ну, скажем, в Европе запрещено реализовывать, ну, мы не можем продавать наши молочные продукты или сыры при том содержании пальмового масла, которое в них есть. Да? Это же известно, это в Европе не идет. Точно так же в Европу нельзя продавать очень многие виды других продуктов, которые мы сами едим, но там они не соответствуют никаким требованиям. Поэтому мечты, что вот мы выйдем на рынки Евросоюза, они не оправдались. Ну а какой-то большой работы по завоеванию новых рынков тоже, очевидно, не было. Шли про рынки Африки, э, рынки ну, Азии. говорили, но там же острее конкуренция с теми же крупными предприятиями того же Евросоюза, где переизбыток сельскохозяйственной продукции, промышленной продукции, и они тоже конкурируют на тех же рынках Африки, Азии и так далее, и другие страны там конкурируют. Так что здесь очень серьезная проблема с низкой конкурентоспособностью украинской продукции. И правительство, понимаете, ведь в чем особенность политики правительства? Оно считает, что предприятия все эти проблемы должны решать сами. Так сказать, невидимая рука рынка должна вот, обеспечить конкурентоспособность. Вместо того, чтобы проводить целенаправленную государственную политику по поддержке украинского экспорта. Пока нет никакого-то агентства по кредитованию экспорта, нет агентства по страхованию экспортных контрактов, много чего нет, что относится к обычной инфраструктуре, финансовой и другой инфраструктуре поддержки экспорта, то, что есть в других странах. Здесь просто огромные недоработки правительств. Но а распорядник МВФ Кристин Лагард переконана, что в Украине проходит реформы и проходит вдало. От, на вашу думку, что дает подставы и это стверджувати? Ну, я знаю, конечно, что буры восторгов вызвали заявление Кристин Лагард, когда они вместе вот с президентом Порошенко общались с прессой, и голова Международного валютного фонда говорила, что валютный фонд высоко оценивает достижения Украины и так далее. Но здесь два момента есть. Вот сколько я не принимал участие в разных высоких встречах, особенно при публичных выступлениях перед прессой, знаете, представители международных организаций и других стран всегда хвалят вот, хозяев, да? Вот они приехали, посмотрели, хорошо дело или плохо, но они говорят обнадеживающие а слова, так дают борг. Так принято, да. Значит, можете критиковать. Ну, и они для того, чтобы оправдать то, что они дают нам деньги, они должны сказать, что деньги даются, потому что Украина хорошо работает, да. Хотя на самом деле деньги даются, потому что есть определенные политические решения. Понятно, что большее число голосов в МВФ, это голоса Соединенных Штатов, это голоса Евросоюза, и там принимаются очень часто решения по политическим мотивам. Приятно, что Украина пользуется политикой Политической поддержкой. Приятно, что эти транши даются, если бы их еще возвращать не надо было, да. Вот. Но берем сегодня, возвращать нужно будет позже, так что пока проходит. Но я хочу сказать, что вот эту похвалу со стороны Кристин Лагер не нужно было бы воспринимать так буквально. Это обычные дипломатические заявления, без претензий на глубокий анализ украинской ситуации. А что происходит в Украине? Ну, собственно простым гражданам легче всего это чувствовать, когда они приходят в магазин и смотрят на цены, да, и как, или когда мы берем другой официальный показатель. Вот у нас объемы розничной торговли упали на 25 процентов да, в стране. Это значит, граждане на одну четверть начали покупать меньше продуктов и меньше кушать, да. И возникает вопрос: а как так, если у нас всеобщий подъем, там повышаются социальные стандарты, экономика улучшается? Все. Ну, а что ж граждане стали меньше кушать? Да? Вот эти показатели очень четко показывают, что реальное положение на самом деле не улучшается, оно продолжает ухудшаться, никуда от этого не деться, и гораздо лучше объективно и честно поанализировать эту ситуацию, причины этой ситуации, чем начинать сейчас самих себя хвалить ну, от, власне, за вот эти достижения. Чем мы сейчас и занимаемся. А от у фискальные службы стверджуют, что доходы с бюджету зросли на 35%. За рахунок чего? Цікаво. И, на вашу думку, что так оно и на справа? я объясню буквально на пальцах. Это же очень просто. Ввиду большой девальвации гривны, ну, в два с половиной раза, и больше практически у нас гривна девальвировала, и ввиду высоких темпов инфляции, более 50%, естественно, номинально увеличились доходы бюджета, выраженные в гривне. Ну, условно, вот смотрите, если экспортируется товар, ну например на 100 долларов из-за границы да? он оценивался при курсе 8 в 800 гривен, с него брались налоги, например 20% НДС 160 гривен да? сейчас тот же товар ввозится за 100 долларов, но при курсе 22 там, это 2200 гривен и когда вы возьмете 20% то вы увидите что ну, намного больше, там, более 400 гривен у вас получается только НДС. То есть он пропорционально девальвации увеличился. Все это поступает в бюджет. Номинально доходы бюджета как бы при этом в гривне увеличились. Но реально ведь и цена этого товара, если она раньше была 800 гривен, ну, плюс надбавки там необходимые, то сейчас она 2200. И вот за за счет вот такой вот инфляции и девальвации и происходит номинальное выполнение и перевыполнение бюджета. И правительство же должно откровенно об этом говорить. Ну, они, в принципе, ну, саме так они не говорят, але приблизно те же статьи перелечивают, что и вы. Единственное, что не кажут, действительно, что курс был 8, а не 22. Ці, ну, словом, мы тут суть зрозуміли. Скажите, на вашу думку, вот эти декларовані найближчим часом, що має відбутися підняття зарплати пенсій бюджетникам, то вони адекватні? Ну в тех цифрах, и декларовались. Ну, мы знаем, что премьер-министр неделю назад объявил, как о большом достижении о повышении минимума зарплаты пенсий. Ну, во-первых, отметим, что это повышение было предусмотрено законом о бюджете на 2015 год, но только с 1 декабря. Таким образом, речь идет о том, что возможно это будет введено с 1 сентября, то есть на три месяца раньше. Но пока я подчеркну, закон такой еще в Верховную Раду не подан. Нужно подать так. проект закона, изменения в закон о бюджете, перенести там сроки введения этих стандартов, и тогда только оно будет действовать. Но Те, заявили, кто... сегодня еще будут подавать и уже ну, очевидно подадут. будут, очевидно, будет принято. Все это будет просто я к тому, что если люди ожидают вот в ближайшие дни увеличения зарплаты пенсии, то нет, потому что закон еще не подавался, закон еще не принят. Он в действии не вступил изменения в бюджет не внесены и пока по состоянию на сегодня на самом деле решения нет но оно очевидно будет да? на 13 процентов как объявил премьер-министр на 13 процентов но а инфляция мы же говорим о том что она за этот за, там. период больше 50 процентов поэтому на самом деле это повышение никаких социальных проблем вообще не решает и это повышение такое недостаточно, оно ниже темпа инфляции. Цена видна индексация. Ну, индексация хотя бы должна была бы проводиться в соответствии с темпом инфляции. Это даже не индексация. Поэтому, да, позитивно то, что будут повышены минимумы зарплат, пенсии, и все выплаты, которые с ними связаны, соответственно, тоже будут повышены. Но то, что они так незначительно в сравнении с темпом инфляции повышаются и означает, что положение граждан вообще-то при этом не улучшится, оно все равно ухудшится, ведь по состоянию до сегодняшнего дня даже статистика давала нам данные, что в этом году уровень реальных доходов граждан, их покупательная способность примерно на одну четверть понизились, на 25%. Но если так, то 13% вот этих надбавок не перекрывают понижение уровня реальных доходов граждан, поэтому приходится констатировать, что проводится политика, которая своим результатом имеет понижение жизненных стандартов, ухудшение положения граждан. Пане Вікторе, от, ну, це не секрет, про це сильно не говорять, але в принципі це відомо, що у нас профіцит бюджету. Наскільки він великий, цей профіцит бюджету? Якщо так, то чому б дійсно не збільшити соціальні оці от виплати для того, щоб вкинути гроші в економіку? Ну, во-первых, он незначительный. Во-вторых, профицит имеет точно такой же инфляционный характер. В-третьих, вот те объявленные большие суммы, как говорят, беспрецедентные суммы, накопленные на счетах казначейства, свыше там, 40 миллиардов гривен на сегодня, они и были накоплены специально для того, чтобы вот в предвыборный период повысить там, социальные стандарты, провести кое-какие выплаты и так далее. Я смотрю, практически, наверное, и у вас очень много знакомых, работающих, например, в бюджетной сфере. Врачи, преподаватели отменились надбавки, им поотменяли все, что можно. Да? Очень много бюджетников отправляют в принудительные отпуска за свой счет, чтобы им не платить. Это же очень четко показывает, что ситуация не улучшается, а ухудшается. Иначе не было бы принудительных отпусков, да? не было бы отмены надбавок. Ну, начиная там, отменяются врачам, отменяют за категории, высокие разного рода надбавки, за ученые степени отменяют, много за что, за стаж отменяют, много что отменяют. вот Но это происходит по всем линиям. Значит, ситуация таки тяжелая, и она продолжает ухудшаться. Мусимо завершивать. Час программы вычерпался. Нагадаю, что гостем студии был заслуженный экономист Украины, экс-голова Державной комиссии за регулирование рынка финансовых послуг Украины Виктор Сус, словил программу Леонид Дудко. Счастливо!